Центральная городская библиотека имени Горького города Новотроицка Оренбургской области представляет онлайн-презентацию поэтической антологии современных оренбургских авторов «Ветер полей золотых». Поэтическая антология современных оренбургских авторов «Ветер полей золотых» вышла в Москве в издательстве «Ямб» в 2020 году. Составитель, редактор, автор статей Геннадий Николаевич Красников. Вот что пишет составитель в предисловии к книге. Сегодня, представляя читателям составленную мной антологию оренбургской поэзии, внимательно вчитывая стихи моих земляков, поэтов и критиков разных возрастов, в основе своей воспитанников старейшей литературной объединения страны, которым на протяжении более полувека руководил самобытный русский поэт и подвижник Геннадий Хомутов, со всей очевидностью открываешь для себя явление Оренбургской поэтической школы на многообразной литературной карте России. Геннадий Николаевич Красников – поэт, публицист, переводчик, критик, эссеист, доцент Литературного института имени Горького, член Союза писателей России. Родился Геннадий Николаевич в городе Новотроицке Оренбургской области. Здесь прошло его детство и юность, здесь же появились его первые стихи. Окончив школу, Геннадий пошел работать, но целенаправленно шел к своей мечте. И цель была достигнута, когда он поступил, а потом и окончил факультет журналистики Московского государственного университета. Затем работал корреспондентом в газете, был редактором альманаха «Поэзия». И сегодня он известный поэт, публицист, критик. Стихи Геннадия Николаевича публиковались в престижных русских и зарубежных антологиях. Геннадий Николаевич – составитель и редактор книг поэзии и прозы. Ряд его книг имеет большое значение для культурной и просветительской жизни нашей страны. Эти книги отмечены почетными дипломами и премиями. Стихотворения Геннадия Красникова неоднократно публиковались и переводились на разные языки. Некоторые из стихов положены на музыку. По поэме-плакату «Эпицентр» был поставлен спектакль на оренбургском телевидении. Статьи о творчестве Геннадия Красникова вошли в литературные энциклопедии. В поэтической антологии современных оренбургских авторов «Ветер полей золотых» представлены публицистические, литературоведческие статьи Геннадия Николаевича Красникова о творчестве оренбуржцев. Сама антология была издана при содействии Оренбургской региональной писательской организации Союза писателей России. В антологию вошли лучшие произведения уже известных оренбургских авторов и молодых талантливых поэтов. Вот что говорит сам автор в интервью Оренбургскому телевидению. Кого еще можете выделить? Не обязательно тех, кто описывает природу? Нет, но вам вообще-то повезло. Вы знаете, поскольку я являюсь составителем антологии, и, так сказать, карта поэтическая мне примерно понятна, потому что каждую антологию, когда я делаю, я, во-первых, читаю все, что есть. Всю Россию. Всю Россию. И сейчас это очень удобно, потому что через журнальный зал в интернете я захожу, все подборки, архивы журналов, которые по всей России выходят, я примерно картину знаю. Это первое. Второе, я все-таки 20 лет работал в издательстве «Молодая гвардия», был редактором альманаха «Поэзия». Картина русской поэзии еще начиная с 70-х годов, это тоже все прошло через мои руки. И, в общем, картину я представляю. И когда начинаешь вот составлять, вот эту, видеть эту карту поэтическую России современной, на ней Оренбург смотрится очень хорошо, очень достойно, может быть, одно из самых, так сказать, вот таких мест, где... Но вам повезло, потому что у вас есть такой великий воспитатель, педагог молодых людей, это Геннадий Федорович Хомутов. Во-первых, он сам прекрасный поэт. Я очень люблю, я писал предисловие к книге Михаила Кельдишова, замечательный поэт, тонкий философ, вообще он мыслитель, замечательный эссеист. Я писал предисловие к книге Ивана Ерпылева. Очень интересный поэт, причем интересный, знаете, чем, что...
Обычно верлибр у нас не очень любят свободный стих, нерифмованный стих. И вот Иван Ерпылев пишет как раз свободным стихом в основном. Мне очень нравится Ольга Мялова, ее стихи нравятся. Они такие экспрессивные, эмоциональные стихи. Геннадий Николаевич время от времени приезжает на свою малую родину, выступает перед любителями поэзии города Новотроицка. В Новотроицке любят поэзию своего земляка, с удовольствием слушают его литературные выступления. Свои первые стихи Гена Красников написал в 10 лет. Страсть к сочинительству ему передала мама Нина Андреевна. Когда Гене было 15 лет, по совету учительницы русского языка и литературы, он пришел в редакцию городской газеты «Гвардеец труда», где занимались и учились литературному труду любители поэзии и прозы. Здесь, на заседании литературной группы, Гена познакомился с 15-летним Толей Тепляшиным, который также увлекал мир поэзии и литературы. Связующим звеном между ними был старший товарищ, учитель и наставник в поэзии, руководитель литературной группы Александр Матвеевич Церлинсон. Дружба, зародившаяся в далекие 60-е годы, продолжается до сих пор. Геннадий Красников, Анатолий Тепляшин, Александр Церлинсон. Все они стали членами Союза писателей России, издают сборники своих стихов, продолжают активную литературную жизнь. Сегодня, представляя вам новую антологию «Ветер полей золотых», мы остановились на творчестве только двух поэтов, чьи стихи вошли в этот поэтический сборник. Мы познакомим вас с творчеством новотроицких поэтов Александром Церлинсоном и Анатолием Тепляшиным. Александр Матвеевич Церлинсон. Поэт, переводчик, автор-составитель книг о спорте Оренбуржья и города Новотроицка, член Союза писателей России. В декабре 2020 года Александру Матвеевичу исполняется 85 лет. Он по-прежнему активен, продолжает писать стихи, издавать поэтические сборники. Литература всегда шла рядом с основной трудовой деятельностью, семейными заботами, с увлечением спортом и рыбалкой. Александр Матвеевич всегда стремился к профессиональному отношению в поэзии и всегда стремился найти свое слово, разгадать которое стремился всю свою жизнь. Александр Матвеевич Церлинсон часто встречается с молодежью, читает им свои стихи, стихотворные посвящения другим авторам. Он занимается литературными переводами, перевел и издал сборник из 154 сонетов Вильяма Шекспира. Ему повезло с учениками. Двое из них, Геннадий Красников и Анатолий Тепляшин, сегодня известные российские поэты. Александр Матвеевич Церлинсон совместно с Центральной городской библиотекой города Новотроицка выпустил буклеты о жизни и творчестве людей нашего города, в том числе и о Геннадии Красникове и Анатолии Тепляшине. В поэтической антологии «Ветер полей золотых» Геннадий Красников дает литературоведческий разбор творчества поэта, члена Союза писателей России Александра Матвеевича Церлинсона. Глава в книге называется «По вечному кругу». В антологию «Ветер полей золотых» вошли стихи, написанные поэтом в разные годы. Одно из них вошло в книгу «Судьбы, опаленные войной», в которой Александр Церлинсон был автором-составителем. Книга посвящена всем новотрайчанам, участникам боевых действий в Афганистане, Северном Кавказе и Сирии. Прослушайте это стихотворение. «Я держу эту книгу в руках, эту боль, эту скорбь, этот страх, героизм и солдатскую дружбу, нелегка под прицелами служба, опаленные воинами судьбы. Кто им друг, кто им враг, кто им судьи? Я прошел по дорогам тревог, я вникал в эти судьбы как мог. Все проходит, а Родина свята. Эта книга – мой долг вам, ребята». Анатолий Алексеевич Тепляшин. Литератор, поэт, публицист, член Союза писателей России. Окончил литературный институт имени Горького в городе Москве по специальности литературная работа.
Кроме авторских изданий, стихи Анатолия Тепляшина были опубликованы более чем в 40 коллективных сборниках. Анатолий Алексеевич Тепляшин. Лауреат Всероссийской литературной Пушкинской премии «Капитанская дочка». Премия присуждается профессиональным писателям и поэтам России. Анатолий Тепляшин является также лауреатом и губернаторской премии «Оренбургская лира» за творческие достижения в области литературы. Анатолий Тепляшин ведет в Новотроицке и в области большую литературную и общественную работу. Он является руководителем городского литературного объединения. Он также является автором-составителем литературно-художественного альманаха «Вечерние огни», в которых публикуются произведения новотроицких поэтов и прозаиков, краеведческие очерки о людях города. В поэтической антологии «Ветер степей золотых» представлена статья Геннадия Красникова «Роковой черты. Формула жизни». В статье дается литературный анализ творчества новотроицкого поэта, члена Союза писателей России Анатолия Алексеевича Тепляшина. Послушайте одно из стихотворений Анатолия Тепляшина из антологии «Ветер полей золотых». Врачи боролись до конца, дыхание стерегли, но не спасли они отца, как видно, не смогли. Я ничем помочь не мог, бессильный крик и плач, и безнадежно за порог шагнул дежурный врач. Он постоял, вздохнул и прочь пошел, не пряча глаз. Он честно прожил эту ночь, хоть и отца не спас. Не бог же он в конце концов, но он тоже чей-то сын. Я остался над отцом, один, совсем один. В презентации поэтической антологии мы попытались рассказать вам о творчестве лишь двух наших земляков, донести до вас философскую лирику Анатолия Тепляшина и передать смысловую интонацию в поэзии Александра Церлинсона. В поэтическую антологию вошли лучшие стихотворения оренбургских авторов. В этих стихах чувствуется и степь, без пределов и края, и аромат степных трав, полыни, чабреца и шалфея. Посмотрите и почувствуйте красоту оренбургской земли. Свежесть воздуха сельской
городская библиотека имени Горького города Новотроицка Оренбургской области предлагает любителям поэзии знакомиться с поэтической антологией современных оренбургских авторов «Ветер полей золотых». Мы ждем вас в библиотеке. Спасибо за внимание.